네, 오늘은 전도와 선교에 대해서 이야기를 나누도록 하겠습니다. Сегодня мы поговорим о проповедовании и о миссионерстве. 우리 지금 총 12번에 걸쳐서 갓플리징 세가족 시리즈에서 12번에 걸쳐서 지금 배우고 있습니다. У нас сейчас подряд идут 12 проповедей по теме, мы узнаем, что такое от церкви God pleasing. 네, 그 중에 지금 오늘 하는 것은 11번째입니다. Сегодня 11-я проповедь. 예, 다음 주가 마지막 12번째 거를 들을 Следующая 텐데요. будет 12-я проповедь. 우리 갓플리징 교회, 나도 갓플리징 교회 가족입니다 라고 생각하는 사람들은 우리가 그동안 배운 내용들을 다 같이 이렇게 고백할 수 있어야 돼요. Если вы тоже считаете себя членом этой церкви God pleasing, то все, что мы проходили, вы должны это принять и исповедовать тоже. 오늘 전도와 설교에 대해서 배울 텐데요. Сегодня мы будем проходить о проповедовании и миссионерстве. 지난번 우리가 교회에 대해서 배울 때 교회는 선교적인 공동체다 이렇게 배웠습니다. Когда мы проходили про церковь, мы говорили, что церковь – это общество верующих. 교회는 이 세상에서 완성될 하나님의 나라를 바라보면서 제자를 만드는 일을 해야 됩니다. Что делает церковь? Что она должна делать? Церковь – это миссионерская община, и церковь следит за тем, как в мире мир наполняется Божьим Царством. И второе, как церковь должна созидать учеников. Должны здесь у нас ученики быть. 네, 우리 성경 한번 찾아보도록 하겠습니다. Давайте 마태복음 откроем 28장입니다. от Матфея 28 главу, 19 стих. 마태복음 28장 18절, 19절, 20절을 세 절을 읽어보겠습니다. 같이 시작. 예수님께서 오셔서 말씀하셨습니다. 하늘과 땅의 모든 권세가 내게 주어졌다. 그러므로 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼아라. 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주어라. 내가 너희에게 말한 모든 것을 지키도록 가르쳐라. 보아라, 내가 너희와 세상 끝날까지 항상 함께 있겠다. 아멘. 달라요. 지난 시간에 우리가 성경과 기도에 대해서 배웠습니다. 성경과 기도 그리고 전도는 예수님을 믿는 사람들의 신앙 생활의 아주 기본적인 원리라고 했습니다. Основа христианской жизни – это то, что вы должны обязательно молиться, обязательно читать Библию и обязательно должны проповедовать. 네, 이 세 가지는 공동체적으로 해야 되는 일이 있고 개인적으로 해야 되는 일이 있습니다. И это вы должны делать как всем обществом, всей церковью, так и каждый отдельно лично. 다시 말하면 성경 읽고 기도하고 전도하는 건 개인적으로 나 혼자서 꼭 해야 되는 일입니다. То есть обязательно вы должны, каждый из вас должен взять это, да, как бы за правило, вы обязательно должны молиться, обязательно читать Библию, обязательно проповедовать. 그리고 성경을 가르치고 기도하고 전도하는 일은 교회가 공동체적으로 다 같이 해야 되는 일이기도 합니다. И то же самое вы должны делать всей церковью. Обязательно читать Библию, обязательно молиться и обязательно миссионерство выполнять. 보통 전도라고 하면은 개인적으로 개인이 같은 문화에 있는 사람들에게 복음을 전하는 것을 전도라고 말합니다. Что такое проповедование? Проповедование – это когда вы человеку с вашим же языком, с вашей же культурой, просто вот какому-то другу или ближнему проповедуете, говорите об Иисусе, Слово Божие доносите. 그럼 선교는 뭐죠? А что такое миссионерство? 선교는 교회가 공동체적으로 나와 다른 문화권에 있는 사람들, 문화가 다른 사람들에게 복음을 전하는 것을 선교라고 말할 수 있습니다. А миссионерство – это когда вы церковью, людям с другой культурой, с другим языком говорите, преподносите об Иисусе, Божье Слово даете. 예수님을 믿는 모든 사람은 오늘 마태복음 28장에서 예수님이 말한 것처럼 모든 사람을 다른 사람을 예수님의 제자로 만드는 일을 해야 합니다. И говорится, что обязательно каждый христианин, каждый верующий человек должен иметь своего ученика, которого он тоже будет обучать. 또한 예수님을 믿는 사람은 이 교회가 다른 문화권에 가서 복음을 전할 수 있는 일을 함께 도와야 합니다. И также обязательно, что вы из церкви, вы не просто в церкви, да, вы должны быть, вы должны посылать людей в другую страну, с другой культурой, и там говорить об Иисусе. 오늘 우리가 아프리카에 가 있는 이진우 선교사님과 말레이시아에 가 있는 강병구 선교사님 두 가정을 위해서 기도했습니다. Мы сегодня молились за двух проповедников с их семьями, правильно? За Идину, который в Африке, и за Канмуксанима, который в Малайзии. 네, 그 일은 교회가 우리가 다 같이 선교하는 일을 돕는 일입니다.
Это что за дело? Это вот как мы вот отправили от нашей церкви миссионеров в другие страны. Это мы помогаем другим странам. 그리고 여러분들이 한 헌금을 그분들을 돕는 일에도 사용하고 있습니다. И те деньги, которые вы ложите вон туда, они тоже, часть из них, какие-то мелочи хотя бы, уходит в помощь им на пропитание хотя бы. 이와 같이 전도와 선교는 예수님께서 우리에게 명령하신 것이고 하나님이 계획하신 것입니다. Проповедование и миссионерство – это повеление Господа Бога. И это Божий план, чтобы мы должны так делать. 오늘은 먼저 선교에 대해서 교회가 해야 되는 일에서 먼저 설명을 하고 나중에 개인적으로 어떻게 전도하는지에 대해서 나중에 설명하도록 하겠습니다. Сегодня мы поговорим сначала о миссионерстве, как церковь должна выполнять миссионерскую миссию, а потом мы поговорим о том, как нужно проповедовать. Как каждый человек отдельно должен проповедовать и говорить другому человеку. 우리 갓플리즌 교회는 2011년도 10월 달에 세워졌습니다. 시작되었습니다. Эта церковь была создана в 2011 году, в октябре. 처음 시작할 때부터 우리 교회는 여러 나라의 사람들이 함께 예배드리는 교회가 돼야겠다 생각을 했습니다. Когда мы планировали эту церковь, мы думали, планировалось, что здесь будут люди с разных стран, с разными культурами. 그 한국말로 다문화 교회 이렇게 말하기도 하고 영어로는 다민족, 다인종 교회 이렇게 표현하기도 합니다. На корейском она называется тамуна, мунха это же культура, церковь всех культур, или мультикультурная церковь. 여러 문화가 같이 모였다는 뜻이죠. То есть говорится, как бы разные культуры собрались в одной церкви. 현재 한국에 외국인이 살고 있는데 몇 명 정도 살고 있는지 알고 있습니까? Вы знаете, сколько иностранцев проживает в Корее? 네, 통계적으로 한 200만 명이 지금 살고 있다고 말합니다. Говорят, 200만 명? 2 миллиона, оказывается, проживает иностранцев. 네. 그리고 광주에는 지금 한 10,000명 정도의 외국인이 살고 있습니다. И в Кванджу проживает 10 тысяч иностранцев. 죄송합니다. 광주 광산구에만 10,000명. Не просто в Кванджу, а в районе Квансангу, только в нашем районе проживает 10 тысяч иностранцев. 자, 또 하나 물어볼게요. 우리나라 여러 나라로부터 사람들이 와 있는데 몇 나라 정도의 사람들이 우리나라에 와 있을까요? Как вы думаете, со скольких стран 네 개. иностранцы здесь живут? 우리에게 더 많은 것 같은데. 더 많이. Со скольких стран иностранцы? 몇 개 Вот она 나라에서부터 говорит из 4, 왔어요? в Корее. Вот она говорит, что из 4 стран. 10개? 14개? 15개. 15개. 왜 그러세요? 15. 더 많이. Больше. 140. 140. 140. Кто больше? 140. 이거 제가 네이버에 지식에다 물어봤어요. 몇 나라가 왔는지. 근데 답변이 아직 안 와가지고. 근데 제가 신대원에 있을 때 거의 그러니까 한 10년 전인데 그때 통계로는 200개 나라에서 우리나라에 9 лет до, сейчас данных, пастор еще не успел открыть данные, но 9 лет назад было из 200 стран. 200개 나라에서로부터 사람들이 우리나라에 와 То 있는 есть 거예요. из 200 стран здесь проживают люди. 우리가 알고 있는 나라도 200개가 안 넘는 것 같은데. Мы даже не знаем, по-моему, столько стран, да? 200 стран мы сейчас не назовем, да? 자, 우리가 다른 나라의 사람들에게 복음을 전하는 선교를 하기 위해서 할 수 있는 가장 쉬운 일은 우리 주위에 있는 외국 사람들에게 복음을 전하는 거예요. Что мы можем сделать для тех иностранцев, которые проживают здесь? Мы можем только что сделать? Мы проповедовать Бога для тех, кто живет в нашем, вот рядом с нами где-то. 네, 우리가 태국에 가서 태국 사람한테 태국말을 배워서 예수님을 가르쳐 줄 수도 있죠. Конечно, мы можем тоже поехать в Таиланд, выучить тайский язык и говорить им о Боге. 그렇죠. 우리가 우리 교회에 와 있는 태국 자매님에게 예수님을 더 가르쳐 줄 수도 있어요. Мы можем также просто говорить об Иисусе таиландцам, которые ходят в нашу церковь, таиландке, да, тоже можем, правильно? Ей говорить. 네. 우리가 선교를 할 수 있는 가장 쉬운 방법은 우리 주위에 있는 외국 사람들에게 복음을 전하는 것입니다. Для нас самое легкое миссионерство будет, если мы не поедем куда-то, то есть если к нам будут приходить в церковь иностранцы, и мы им будем говорить. 제가 Правильно? 지금부터 좀 어려운 선교학을 가르쳐 드리도록 하겠습니다. 선교학, 학문.
Не, не, 공부에 대해서 배우는. Сейчас мы будем говорить о том, какие бывают способы, да, чтобы делать миссионерство, способы миссионерства, да? 이게 좀 어려운데 여러분 잘 немножечко 이해 тяжело. 못해도 괜찮습니다. Ага. 나중에 옆에 사람들한테 물어서 이해하세요. 나중에. Если вам будет непонятно, еще раз переспросите. 일단 저와 같이 이해할 수 있는 사람만 따라오는 거예요. 선교에서 가장 쉬운 선교를 이원이라고 표현합니다. Самое 영어로 легкое 이제로죠. миссионерство, 이제로. самое легкое, первое и ноль, Е0, да? 그런데 Самое легкое. 이제는 같은 문화권에 있으면서 좀 나와 다른 사람에게 복음을 전할 때 이원이라고 표현을 합니다. А второе, это первое Е0, если мы говорим своему же, то есть такому же по нации, такому же по языку и такому же по культуре. А если мы уже говорим что-то другое, например, язык другой или культура другая, то это уже вторая степень, Е1. 네, 이 투는 나와 문화도 다르고 언어도 다른 사람에게 전도할 때 이 투의 단계라고 말합니다. 단계로 말하죠. А, Е2 это вот когда и язык, и культура уже разные. Еще сложнее. Е1 это или язык другой, или культура. А Е2 это уже оба, и культура, и язык. 마지막 E3는 Е3 это 선교학에서 이렇게 말합니다. 개척 선교. 개척 선교. называется как? Уехать, и пионеры, миссионеры, они были такие, вообще уехать в другую страну и проповедовать. E3는 완전히 훈련을 받아서 Самое тяжелое. 내가 전혀 모르는 어떤 부족에 조그만 부족에 가서 언어 배우고 문화 배우고 거기서 살면서 아주 힘들게 전도하는 상태. 이게 E3입니다. Последнее Е3 это когда самое тяжелое. Ты едешь в страну, которой не знаешь языка, не знаешь культуры, не знаешь ничего о ней. Просто едешь, начинаешь с нуля учить язык, культуру и 네, начинаешь 제가 한번 예를 говорить. 들어보도록 하겠습니다. 여기 한국 사람이 있고 여기 한국 사람이 있습니다. 한국 나라에 한국 사람이 Например, 있어요. вот в Корее живут два хангуга, да, он беленький. 만약 한국 사람이 한국 사람에게 예수님을 전해요. 예수님을 가르쳐줘요. 그러면 Если хангук 이거는 хангугу говорит об Иисусе, то что? 이 제로가 되는 Это 거예요. самое легкое, правильно? 문화도 똑같고 생각도 비슷하고 И 말도 мысли 똑같고 одинаковые, и культура одинаковая, и язык одинаковый. Это самое легкое, правильно? Хангук хангугу. Это называется Е0. 어쨌든 예수님을 설명하기가 훨씬 쉬워지는 거죠. Поэтому легко же объяснить, кто такой Иисус на своем же языке. 이 사람도 야근하면서 한 150만 원 돈을 벌고 있고 나도 야근하면서 150만 원 돈을 벌고 있어요. 상황이 비슷하기 때문에 서로 이야기할 게 굉장히 많아요. Он зарабатывает 1600, я 1 600 000, он зарабатывает, я зарабатываю 1 600 000. Нам очень легко вообще поговорить, правильно? Разговор пойдет. 자, 제가 이렇게 얼굴 노란색으로 표시했는데 А 여기는 кто такой желтенький? Это кто? 고려인분들이. А это Корюин. Вот это Корюин. 만약 한국 사람이 고려인분에게 전도를 하면 어떨까요? А если Хангук будет нашему Корюину что-то говорить? Как 그럼 он 이렇게 будет? 하겠죠. 한국말 할 줄 아세요? Да, вы знаете хангукский 네, язык, 조금 할 понимаете? 줄 알아요. Я немножко 예수님 знаю. 아세요? А вы знаете, Иисус, 네, кто такой Иисус? 조금 알아요. Немножко знаю, да? 좀 어렵지만 그래도 тяжело, 전도할 да? 수 있어요. Но 이럴 можно. 때는 이원이 Это 됩니다. называется 조금 Я1. 어렵지만 전도할 수는 있어요. 그래도 Немножечко 말은 조금 тяжело, но можно. Это 그리고 또 Я1. 같이 한국에 사니까 좀 그래도 서로 이해할 수 있는 게 많이 Так как мы живем в одной стране, да, и нам все равно можно, да, это вот как-то сказать. 근데 만약 이 한국 사람이 저기 우즈베키스탄으로 갔어요. И, допустим, Хангук уехал в Узбекистан. 그러면 이제 벌써 우즈베키스탄에 가면 날씨도 И 덥고 там уже погода 말도 жаркая. 다 안 통하고 И разговоры всех не понимаешь. 근데 그 중에 고려인분을 찾아서 И нашел там 그래도 말이 одного 좀 통하니까 Корюина. 전도를 И 시작했어요. немножечко хоть 그럼 понимаешь 몇 речь, 단계가 да? 될까요? 몇 단계? И уже речь Сейчас понимаем чуть-чуть. Это какая называется степень? И Первая или туга вторая? 되는 거죠. Это уже вторая степень, потому что немножко тяжелее уже. 여기까지 이해하셨죠? Понятно, да, что чуть-чуть тяжелее в другой стране. 그 다음에 проповедовать. 보세요. 저기 초록색은 А это зелененький, это кто такой? 우즈베키스탄에 우즈벡. 살고 있는 우즈베키스탄 무슬림이에요. Это если он узбек и еще мусульманин. 만약 한국 사람이 Хангук поехал 우즈베키스탄 가서 우즈베키스탄? 무슬림 공동체에 있는 사람을 전도한다면 и говорит тем людям, узбекистанцам, которые 이게 바로 мусульмане. E3가 되는 거예요. 바울이. Да, Ваул заехал и 아주 начинает 어려운 им 거예요, проповедовать. 이거는. Это самое тяжелое. Самое 제가 만약 내년부터 우즈베키스탄 무슬림 공동체에 가서 전도를 하겠습니다. 여러분들 안녕히 계세요. 그러면 여러분들 저를 말리셔야 돼요. 안 됩니다, 목사님. Если- 너무 어렵습니다. 이렇게 Если 말씀해요. Муксаним скажет, я поеду в этом году в Узбекистан, в Аул и буду проповедовать, вы должны сказать, не получится у вас, не езжайте, да, это очень тяжело будет. Да? 여기 가려면 우즈베키스탄
언어도 배워야 돼요. Надо, во-первых, узбекский язык выучить, правильно? 무슬림에 대한 문화도 다 배워야 돼요. Надо всю культуру эту узбекскую выучить. 다 правильно? 배웠어도 내가 거기 Даже 가면 если 이 выучишь, 사람들이 나를 싫어해요. и все равно не будут его принимать, 아주 правильно? 힘들죠. Очень тяжело, очень тяжело. 저는 가지 않겠습니다. Наш пастор не поедет, не хочет он ехать. 자, 여기 한번 보세요. 만약 고려인 분이 А если 고려인, 우즈베키스탄으로 돌아가서 우즈베키스탄에 살던 사람이 돌아가서 무슬림에게 전도를 하면 이건 몇이 а 될까요? если он в Узбекистан, наш уже кореин, здесь, отсюда поедет в Узбекистан, это какая степень сложности? 원? 원? 투? 예, 이건 이 원이 될 것 같아요. 그래도 일단 말이 통하고 문화를 많이 Разговаривать, 이해하시죠. то вы понимаете, и культуру, то вы уже знаете, вам все равно легче с ним будет общаться. 오케이, 이해되십니까? Понятно? 그래서 저는 내년에 우즈베키스탄은 안 가고 여러분들을 보내도록 И 하겠습니다. поэтому пастор не поедет в Узбекистан, а он вас обучит и вас 저는 пошлет. 여러분들을 보내고 Понятно? Вас Пошли. пошлет. Идите, езжайте. 훨씬 쉽습니다. 이렇게 Вам будет очень легко, говорил. 선교지만 지금 누가 하느냐에 따라서 굉장히 많이 달라질 수 있다는 이야기입니다. То есть, если вы проповедуете, то большая разница, кто проповедует, да? Есть большая степень, легко или трудно. 근데 만약 우리 교회 다문화 교회에 우즈베키스탄에서 온 우즈베키스탄 사람이 있다고 생각해 봅시다. Допустим, в нашу церковь пришел узбек из Узбекистана. 만약 우리 교회 안에 이 그림 다시 보세요. 만약 우리 교회 안에 우즈베키스탄에서 온 우즈베키스탄 사람이 있다고 생각해 보십시다. Допустим, вот приехал узбек с Узбекистана. Просто узбек с Узбекистана приехал. Всё. 만약 우리 교회 안에 우즈베키스탄에서 온 우즈베키스탄 사람이 다시 우즈베키스탄으로 돌아가서 무슬림에게 예수님을 전한다고 생각해 봅시다. Допустим, теперь наш приехал, который мы с Узбекистана, поехал 만약 снова 이렇게 в 되면은 Узбекистан и говорит 몇 단계로 갈까요? 몇 단계로 봐야 되죠? Это значит, какая? 예, 그렇죠. 이 제로 단계가 됩니다. 맞습니까? 같은 문화, 같은 언어, 서로 이해할 Одинаковая 수 있는 культура, 단계가 됩니다. одинаковый язык, это и ноль. 네. 지금 이 이야기를 하는 이유는 우리 교회가 다문화 교회이기 때문에 선교하는 일에 훨씬 더 유리한 영향력을 끼칠 수 있는 위치에 있다는 이야기를 하고 있는 것입니다. Это говорится о чем? Что на любом месте, где бы вы ни были, в любое время, вы можете проповедовать. 마찬가지로 같은 패턴이에요. 베트남, 캄보디아에서 오신 분들이 있는데 한국 사람이 캄보디아에 가서 복음 전하는 건 쉽지 않아요. 언어도 배워야 되고 문화도 배워야 됩니다. Если Хангук поедет в Камбоджу или в другую эту страну, ему уже тяжело будет изучать и язык, и культуру, правильно? 시간이 많이 걸리겠죠. Это много очень времени займет. 그렇지만 우리 교회에서 캄보디아어로 그리고 한국어로 같이 공부를 배운 사람이 캄보디아에 가서 복음을 전한다면 훨씬 더 쉬운 일이 되겠죠. А если в нашей церкви есть человек из Камбоджи, который знает два языка, и камбоджийский, и хангукский, ему легче будет поехать в Камбоджу и говорить об Иисусе, правильно? 아라 씨가 지난주죠? 지지난주인가요? На прошлой неделе о России 예. 여기 아라 씨가 있는데 담양에 가서 담양 맞죠? поехала в Тамьян. 담양에 거기서 일하고 있는 캄보디아 공동체, 캄보디아 기숙사라고 해야 될까요? Там 같이 было 살고 있는 사람들 общежитие, 집을 где 찾아갔어요. жили камбоджийцы. 한국 목사님하고 같이 찾아갔어요. И вместе с Хангугом, Муксанимом Хангугом, 예, 한국 목사님은 캄보디아 말을 하나도 못해요. Хангук Муксаним не знал вообще камбоджийского языка. 그렇지만 아라 씨는 캄보디아로 Но Ара 이야기를 хорошо 하시죠. знает и хангукский, и камбоджийский. 한국 사람이 캄보디아 사람에게 복음 전하려면 최소한 2, 3 단계로 넘어가는 거예요. Если Хангук бы им говорил бы, и это было бы где-то степени Е2, да, Е3 было, ему бы тяжело было, правильно? 그렇지만 아라 씨가 캄보디아 사람들에게 복음을 전할 때는 Но если Ара, так как Ара говорила И своим тяжело. же, на своем же языке, 혹은 2원 정도가 ну, 됐어요. может быть, где-то Е1, Е0, да? 왜 Правильно? 2원이죠? Почему Е0? Потому что на одном, 언어가 좀 달라요? на одном языке. 예. 언어가 잘 통하지만 아라 씨가 한국 문화에서 또 오래 살았기 때문에 이분들하고 조금 다른 면이 또 Но так как Ара Си жила все-таки в Корее долго, уже у нее муж Хангук, то она все равно немножко изменилась, и какая-то степень сложности все равно есть им говорить. 예수님께서 모든 나라에 가서 복음을 전하라고 우리에게 명령하셨습니다.
Иисус нам приказал, говорил, идите и научите все народы. 그렇지만 모든 사람이 모든 나라에 갈 수는 없습니다. Но мы не можем каждого человека в каждую страну подправить, правильно? 어떤 나라에 더 잘 선교할 수 있는 사람이 있습니다. В какую-то страну есть человек, который может проповедовать и хорошо проповедовать, да? 우리는 그 사람들을 도와주고 후원해야 됩니다. И надо вот помогать, да, тогда этим людям. 우리 교회도 한 번씩 여름이나 겨울이나 팀을 만들어서 다른 나라에 같이 가면 좋겠어요. Хорошо бы, если бы в нашей стране было бы, в нашей церкви летом или осенью бы, мы один раз по одной группе бы миссионеров отправляли в другие страны. 예를 들면 여러분들이 살고 있는 동네에 그 나라 그 동네에 가서 우리 교회 팀이 같이 가서 복음을 전하는 일을 함께 도와주는 거죠. Например, если мы... 네, 우리가 팀을 만들어서 우리 교회 성도들이 살고 있는 고향에 가서 거기에 복음을 전해주는 거예요. Ну то есть как бы мы сделали команду бы и в нашу страну, допустим, в какую-то поехали бы и там проповедовали бы. 만약 계속 연결이 된다면 그곳에 교회를 세울 수도 있습니다. И если у нас будет постоянно поддерживаться связь, то мы можем там поставить церковь. 저는 여러분들이 그런 꿈을 가질 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы у вас была такая мечта у каждого. 여러분들이 한국에 왔기 때문에 고향을 잊어버리면 안 됩니다. Вы приехали в Корею, но вы не должны забывать о своей родине. 여러분들이 살았던 곳, 그곳에 있는 친구들, 친척들을 기억할 수 있기 바랍니다. Постоянно помните о тех друзьях, которых вы там оставили, о своих ближних, о тех, кто там живет. 그리고 우리 교회가 그곳에 교회를 세우고 복음을 전하는 일을 함께 할 수 있기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы смогли поехать на свое место, поставить там церковь и проповедовать. 한번 이렇게 생각해 봅시다. 우리가 한국에 다문화 교회를 세웠습니다. Давайте вот подумайте, вот мы в Корее построили эту церковь, поставили церковь Тамуна. 만약에 우리 다문화 가정의 자녀들 중에 우리 원빈이가 저기 있는데 Вот у нас мультикультурная церковь, и есть вьетнамец по имени Ван 우리 Бини, 교회에서 маленький 무럭무럭 такой. 자라서 믿음도 좋아지고 베트남 말도 잘하고 한국말도 잘한다고 생각해 봅시다. И он вот будет в этой церкви расти, обучаться, и он знает два языка, камбоджийский и вьетнамский, да, Ван Бини? 그래서 원빈이가 엄마랑 같이 베트남에 가서 그곳에 교회를 세우는 거예요. И Ван Бини поедет со своей мамой во Вьетнам, и там поставит церковь. 근데 거기에 다문화 교회를 세우는 거예요. И там поставит тоже мультикультурную церковь. 베트남인데 캄보디아 사람도 오고 중국 사람도 오고 다문화 교회를 만들었습니다. И там много есть камбоджийцев и китайцев, и они будут ходить в эту церковь. 근데 거기 그 교회 다문화 교회에 있던 한 인도 사람이 다시 자기 고향 인도로 가서 또 다시 다문화 교회를 만든다고 생각해 봅시다. И подумайте, что те, которые будут к нему ходить в церковь, они снова поедут как в свою родину и опять сделают мультикультурную церковь. 인도에다가 교회를 세웠는데 여러 나라 사람들이 또 모이기 시작합니다. Да, опять будут ходить люди с разных стран. 그리고 그곳에 있는 많은 나라 사람들이 또 다시 자기 나라에 가서 교회를 И 세우는 опять они 일을 поедут 한다고 생각합니다. каждый в свою страну, и там опять поставят церковь. Представляете, да, это? 아까 설명한 것처럼 그렇게 전도가 되고 그렇게 선교가 되면 굉장히 효율적으로 굉장히 빠르게 전도를 할 수 있습니다. Если мы будем вот так проповедовать по этой системе, получится, что очень быстро многие все люди узнают об Иисусе. 여러분들이 있는 이 다문화 교회가 아주 특별한 교회라는 걸 기억할 수 있기 바랍니다. Помните, что эта церковь, в которую вы ходите, это особенная церковь, это мультикультурная церковь. 네, 저의 개인적인 꿈이 있다면 여러 나라의 다문화 교회를 세우는 것입니다. И вот цель, мечта, которая есть у нашего пастора, это чтобы в каждой стране каждый поставил по одной церкви. 여러분들도 그 꿈을 같이 나누시겠습니까? Хорошо бы, чтобы у вас была такая мечта. 네, 그럴 수 있길 바랍니다. Желаем вам этого. 이러한 일을 통해서 예수님께서 높아지기를 원합니다. 아멘. И такими делами мы возвышаем Господа Бога. 이러한 일들을 통해서 하나님의 나라가 속히 임하기를 원합니다. И такими делами мы приближаем наше Царство Божие. 자, 이번에는 개인 전도에 대해서 설명을 하도록 하겠습니다. Сейчас мы поговорим о личном проповедовании, как вот при встрече с человеком проповедовать. 제가 개인 전도에 대해서 7가지로 여러분들께 설명을 드리도록 할게요. Сейчас будет 7 пунктов, 7 способов проповедовать, говорить людям об Иисусе. 이따가 소그룹 모임 할 때 그 부분을 다시 한번 리더하고 이야기를 나눌 테니까 그때 기억하고 지금 한번 쭉 들어보시기 바랍니다. Когда вы сядете по группам, вы опять это повторите, но вот сейчас будет объяснение. 교회 다니는 많은 사람들이 개인적으로 내가 다른 사람을 만나서 예수님을 전해주는 걸 굉장히 힘들어하는 사람이 많이 있습니다. Наша церковь, вообще в церковь, в которой люди ходят, они считают, что очень тяжело говорить другим людям о Боге. 내가 진짜로 예수님을 믿고 예수님에 대해서도 많이 알고 있지만 막상 누군가에게 말하려고 하면 굉장히 힘들 때가 많이 있습니다.
я сам-то очень верю, да, вот в Иисуса-то, все, да, вот я сам. Но кому-то сказать тяжело. 그렇죠. 내가 아주 친한 친구인데 예수님 이야기만 꺼내면 이 친구가 괜히 이렇게 싫어하는 표정을 짓습니다. Если вот думаете, да, вот у меня есть близкий друг, но если я начну ему говорить об Иисусе, у него, наверное, лицо такое будет, он не захочет слышать. 그렇죠. 그러면 다음에 만났을 때 예수님 얘기를 안 하게 되죠. И в следующий раз, вот я ему сказала, у него такое лицо кислое, и в следующий раз, конечно, я уже ему не буду говорить. 네, 우리 가족들은 어떻습니까? 우리 가족 중에 예수님을 안 믿고 교회에 안 나와요. 예수님을 말해주려고 하는데 그 얘기 그만해 라고 말하면 굉장히 그 다음 말하기가 힘들어지죠. Вот даже есть среди наших семей, да, есть те, которые не ходят в церковь, у кого-то мужья, у кого-то жены, у кого-то дети, да. И если вы один раз сказали, он сказал, хватит об этом, я не пойду, в следующий раз вам уже не хочется, да, говорить. 네. 그래서 우리가 좀 더 배워야 될 필요가 있는 것 같습니다. И поэтому нам нужно сейчас немножечко поучиться. 네, 지금 7가지를 설명할 텐데 여러분들이 잘 듣고 이렇게 한번 적용해 보시기 바랍니다. Сейчас будет 7 способов, как бы, вы их обязательно выучите, обязательно подумайте, обязательно применяйте. 첫 번째는요, 상대방에게 관심을 갖고 사랑을 실천해야 된다. Первое, нужно собеседником полюбить и говорить с ним. 여러분들이 전도하고자 하는 그 대상자에게 더 많이 관심을 갖고 그 사람을 도와주고 그 사람을 돌봐줄 수 있기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы заинтересовались этим человеком, что за человек, помогали ему. 그 사람이 예수님을 믿든지 믿지 않든지 상관없이 우리는 끝까지 그 사람을 사랑해야 됩니다. Даже если он не уверует в Иисуса Христа, вам все равно нужно в него верить, нужно помогать ему, нужно любить его. 예수님은 원수도 사랑하라고 했으니까 우리는 모든 사람을 끝까지 사랑할 수 Потому 있어요. что Иисус что сказал? Что нужно полюбить и врага. 전도는 첫 번째 사랑에서부터 시작해야 합니다. С чего начинается проповедование? В первую очередь вы должны полюбить своего собеседника. 자, 두 번째는요. 일상 대화 속에서 하나님을 연결해야 된다는 것입니다. А второе, вы должны связывать разговор с Богом, с Иисусом. 네, 그냥 보통 대화를 하다가 하나님 이야기를 연결시켜줘야 돼요. Вы вот просто разговаривали, и потом вот этот разговор нужно связать с Иисусом. 예를 들어서 여러분들이 친구를 만났습니다. Допустим, вы встретили 그럼 друга, 무슨 얘기를 주로 하죠? и обычно о чем вы говорите? 예, 회사 얘기하고 О заводе, 가족 얘기하고 о семье. 또 관심 분야가 똑같은 거 있으면 너도 интересно. 강아지 키우니? 나도 강아지 키워. Я ращу. У тебя есть щеночек, у меня тоже есть щенок. И начинаем про щенка говорить. То, что общее есть, да, допустим, про 그건 собачку. 어디서 샀니? 그러면 А где купил эту 나도 그거 собачку? 좋아하는데 А я тоже 온 купил 이야기를 또 할 수 собачку. 있겠죠. Да, и потом, начинаете, да, 한 30분, разговаривать. 1시간을 만났는데 계속 그런 이야기 하다가 안녕, 다음에 또 만나 이렇게 하고 헤어질 수 있습니다. Да, вы можете 30 минут, час говорить об этом, обо всем, и потом просто расстаться, правильно? 근데 우리가 그 친구도 정말 예수님을 믿고 천국에 가기를 원한다면 하나님 이야기를, 예수님 이야기를 조금씩 들려줘야 됩니다. Но для того, чтобы этот человек поверил в Иисуса и тоже попал потом в рай, вы должны позаботиться и начать говорить этому человеку об Иисусе. 예를 한번 들어볼게요. 이 친구가 말하길, 지난 밤에 우리 아이가 너무 아팠어, 열이 막 났어, 이런 이야기를 했어요. Допустим, вот этот друг вам сказал, в прошлую ночь у меня ребенок сильно болел, у него 어떻게 температура была. 하나님의 이야기를 Как 연결할 можно 수 있어요? связать с Богом вот здесь вот? Что можно сказать? 그랬구나. Да, 힘들었겠다. наверное, было тяжело. 이렇게 하면 안 되고 Не 여기서 пойдет? 내가 Что 믿는 надо сказать? 하나님께 기도해 줄게. Я верю в Бога, и я верю, что вам поможет Бог, и я 여러분들의 помолюсь. 이야기 속에서 하나님을 연결하는 법을 배우셔야 됩니다. То есть я помолюсь за вашего ребенка. 예를 Понятно? 들면 처음 만난 사람이 있었어요. Допустим, вы первый раз встретили человека. 직업이 뭐예요? 무슨 일을 하세요? 물어봐요. Вы обычно спрашиваете, где ты работаешь, да? Так, чем занимаешься? 그럼 저는 공장 다닙니다. Он говорит, я на завод хожу. 이렇게 하고 딱 끝내지 말고 Не заканчивайте на этом разговор. 저는 이렇게 일할 수 있는 것도 하나님이 주신 은혜라고 생각합니다. Надо говорить, так я имею работу эту, и за это я благодарен Богу, я считаю, что это Божья благодать. 처음에 한국 와서 직장 구하기가 너무 힘들었는데 그때 제가 기도했는데 하나님께서 도와주셨습니다. 이렇게 이야기할 수 있겠죠. Надо говорить, когда я только приехал в Корею, мне было так тяжело работать, но Господь помогает мне, я сейчас имею работу, и мне это не тяжело. 예를 들면 전도 대상자 처음 보는 사람이라도 누구에게 내가 사랑을 실천하기 위해서 이 사람이 힘든 걸 도와줬어요.
Допустим, вы встретили только человека, и вы вот просто чисто на практике в чем-то помогли, да, тяжелое 그랬더니 이 поднести 사람이 или еще 말하기를 что-то. 이 사람이 말하기를 감사합니다. Этот человек говорит спасибо. 예, 그러면 여러분들 뭐라고 А вы 대답해요? что должны сказать? 아, 네, 괜찮아요. Ничего страшного, да? 그리고 헤어지면 안 되고 И расстаться 내가 просто не 좋은 일을 надо. 했잖아요. 그리고 이 사람이 마음의 문을 열고 감사합니다 했잖아요. Этот же человек открыл вам свою душу, он вас 그 다음에 여러분들 поблагодарил. 뭐라고 И вы вообще 말하겠어요? должны что-то сказать тут в ответ. 내가 도와줬으니까 교회 나오세요 이렇게 말하지 말고 Не надо говорить, я вам помог, давай приходи в церковь. Вот такого не должно быть, должно быть. 그것보다는 제가 도와준 것도 저도 기쁩니다. Надо говорить, я вам помог, и мне от этого радостно на душе. 그리고 하나님을 연결시키는 거예요. И 저는 как связать с Богом? 예수님을 믿고 나서부터 다른 사람 도와주는 게 너무 기뻐요. После того, как я уверовал в Иисуса, помогать другим людям мне доставляет большую радость. 이렇게 이야기를 연결할 수 있겠죠. Вот так вот вы можете связать, понятно? 그러면 이 사람이 예수님에 대해서 관심을 가질 수 있겠죠. И тогда этот человек начнет заинтересовываться, да? 혹은 관심을 갖지 않을 수도 있습니다. Но может быть он не заинтересуется тем, кто такой Иисус. 그것과 상관없이 여러분들이 할 수 있는 разницы 대로 нет. 자꾸 예수님에 대해서 하나님에 대해서 연결시켜 줄 수 있기 바랍니다. Разницы нет, но вы все равно каждый раз при каждом удобном случае должны говорить, должны делать это. 예를 들면 남자들은 텔레비전에 뉴스를 보면서 이런 말을 말해요. 아, 저 나쁜 놈이 세상에 저렇게 나쁜 놈들이 많어 이런 이, 욕을 할 수도 있겠죠. Мужчины, когда смотрят новости, да, и говорят, ой, какой мужик, ну, мужчина плохой, вообще в мире столько много плохих, злых. 그럼 우리들은 같이 아 맞아요, 저 나쁜 놈이에요. 뭐 이렇게 말해서 같이. Мы можем, конечно, вместе сказать, да, он плохой, очень плохой. 그렇지만 여러분들이 어떻게 하나님을 연결할 수 있을까요? А как вы можете в этот 순간에? момент сказать? 우리도 죄인입니다. 우리도 죄인입니다. Можно 이렇게 말할 сказать, 수도 있겠죠. можно сказать, мы тоже грешники, да, все грешные, 혹은 да? 저 같으면은 정말 나쁜 사람인 것 같아요. 하지만 저는 하나님이 그 사람들을 심판하실 거라고 믿어요. 이렇게 이야기할 수도 있겠죠. Но можно так сказать, да, он действительно плохой, но Бог ему судья, и он осудит его, это дело 이 Божье. 사람이 예수님을 믿든지 믿지 않든지 나는 내가 믿는 믿음을 표현할 수 있어야 돼요. Даже если этот человек не верит, с которым вы говорите, но я, в силу того, что я верю, я должен говорить именно 자, так. 이것이 두 번째였습니다. 세 번째는요. Третье. 세 번째는 아까하고 비슷하게 내가 경험한 하나님에 대해서 자꾸 이야기를 해주는 거예요. А третье, это вы должны говорить на своем опыте, как вам Бог помогает в жизни. 예수님을 믿고 나서 내가 변화됐던 거를 친구들에게, 사람들에게 자연스럽게 이야기하는 겁니다. После того, как я уверовал в Иисуса, я изменился, я стал таким-то, таким-то. Это надо говорить всем друзьям. 내가 기도했었는데 응답받았던 일이 있으면 그걸 친구들에게 말할 수도 있겠죠. Когда вы помолились, и Бог ответил на вашу молитву, этим вы тоже должны делиться. 여러분들에게 일어난 많은 일들을 아, 나는 이것이 하나님의 은혜라고 생각해요 라고 표현할 수도 있습니다. Все, что вот с вами происходит, вы можете говорить, я знаю, это все сделал Господь для меня. 여러분들 예수님을 이야기하고 하나님을 이야기하는 걸 부끄러워하지 않기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы не стеснялись говорить другим о Боге. 예수님을 안 믿는 사람은 억지로 예수님 믿어야 돼 이렇게 말하는 건 옳지 않습니다. Неверующего человека нельзя вот так схватить и говорить, верь, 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 вот так вот трясти его, так нельзя 그렇지만 делать. 여러분들이 믿고 있는 예수님, 하나님을 자꾸 표현하는 건 아주 좋은 방법입니다. Просто вы в своей жизни должны постоянно выражать свою любовь, постоянно говорить свидетельство 네. об Иисусе. 세 번째였고요. 네 번째를 이야기하겠습니다. Четвертое. 순서가 생각 안 나도 이따가 토론하는 시간에 다시 Не 한번. обязательно запоминать очередность, просто чтобы вы запомнили, да, все, что говорится. 네 번째예요. 네 번째는 좋은 질문을 잘 던져야 됩니다. Надо уметь задавать правильные вопросы. 네, 우리가 사실 대화하면서 대화를 잘하는 방법도 좋은 질문을 던지는 게 아주 중요하죠. И вообще, вот когда вы разговариваете с собеседником, для того, чтобы разговор поддержать, очень важно задавать вопросы правильно и вовремя, правильно же? 여러분들 주위에 보면 친구들 중에 이렇게 말을 너무 잘하는 친구들이 있어요. Среди вас есть такие люди, которые очень хорошо владеют языком 이 вообще. 친구를 만나면 시간 가는 줄 모르고 계속 얘기를 하게 돼요. И если вы встретились с этим человеком, у вас, наверное, даже время так быстро пролетает, что вы не замечаете, как вы с ним говорите и говорите. 근데 저는 말을 잘 못해서 처음 보는 사람하고 이야기하면 이야기가 한 30초 하고 딱 끝나요. Но я не очень разговорчив. Если я встречаю нового человека, говорит, секунд 30, и разговор заканчивается. 예를 들어서
아 날씨가 참 Про 좋죠. погоду. Погода хорошая. 그쵸? 그럼 И 여기서 все? 네. И все, да. И все. И на этом разговор заканчивается. 아 광주에 사세요? Вы живете в Кванджу? Второй вопрос. 네. Да. 대화가 끝나는 И 거예요. на этом разговор заканчивается. 제가 많이 그런데 많이 연습이 필요합니다. И 좀 поэтому и нашему пастору тоже нужно много упражняться. 이렇게 표현하죠. yes, no로 대답할 수 있는 질문을 하지 말고 Не задавайте те 열려 있는 вопросы. 질문을 하는 거죠. Не задавайте Open вопросы, question. на которые можно говорить да, ответить просто да или нет. Какие-нибудь вопросы, на которые нужно длинный ответ услышать. 날씨 좋죠? 물어보지 말고 날씨가 어때요? 이렇게 Можно 물어보고 сказать, как вам сегодняшняя погода, допустим. 광주에 살죠? yes, no로 물어보지 말고 어디에 사세요? 이렇게. Нужно спросить, не в Кванджу живете, надо, а где вы живете, допустим, вот так. 저보다 잘하는 사람들이 많다고 생각을 Есть, 합니다. так, наш пастор думает, что среди нас есть 근데 люди, которые еще 이야기를 лучше 하다가 умеют говорить. 이야기를 하다가 하나님에 대한 생각을 더 할 수 있는 질문들을 하나씩 물어보는 거예요. То есть, 하나님에 대해서 더 생각할 수 있도록 질문을 하는 거죠. ну вы еще можете задать вопросы о... 예. 질문을 던지는데 그 질문에 하나님을 더 생각할 수 있도록 하나님에 관해서 물어보는 질문. Когда вы задаете, задавайте такие вопросы, чтобы этот человек начал задумываться о Боге. 예, 제가 한번 몇 가지를 질문을 적어봤는데요. Вот вам вопросы сейчас будут заданы. 어떤 종교의 배경을 가지고 있습니까? 이렇게 물어볼 수 있겠죠. 어떤 종교의 배경을 가지고 있습니까? 네. 4번, 38페이지 4번이요. 그냥 교회 다니세요? 네, 아니요. 이렇게도 물어볼 수 있지만 자라오면서 어떤 종교를 가지고 있었어요? 이렇게 물어볼 수 있겠죠. 종교란 말 아세요? 기독교, 불교. Кого, да, какой 어떤 религии 종교의 배경을 принадлежите 가지고 вы? 네. 그리고 어떤 사건이 일어났을 때 아까처럼 뉴스를 봤을 때 이 사건 배후에 하나님은 어떤 뜻을 가지고 있다고 생각하세요? 물어볼 수 있습니다. Когда вот вы смотрите новости, вы должны спросить, как бы подумать, какая интересна Божья воля на это все? 하나님이 살아있다면 하나님은 어떻게 생각하실까요? 이렇게 물어볼 수도 있겠죠. Вы можете так спросить, Бог вот есть, и как Бог сейчас думает, вот как Он, что Он сделает, как вы думаете? 혹은 좀 더 깊이 어떤 사람이 진짜 기독교인이라고 생각하세요? 이렇게 물어볼 수도 있습니다. Есть некоторые люди, которые действительно истинные христиане. 이 사람들도 자기가 생각하고 있는 걸 표현하기 시작하겠죠. И вы думаете, можете им поделиться своими мыслями? 네, 물론 더 이상 이야기하고 싶지 않은 사람과 계속 이야기할 수는 없습니다. Если ему не интересно с вами общаться, вы говорите о Боге, не интересно, но не надо больше говорить. 예를 들면 쇼핑을 좋아하는 사람이 있으면 쇼핑할 때 쇼핑을 하고 나면 왜 기쁨이 생기는 것 같으세요? 이런 걸 물어볼 수도 있겠죠. Можно так спросить. Вот вы делаете вместе шопинг, да, и можете спросить, а почему вам интересно, почему тебя так радует, когда ты делаешь шопинг? 그 상대방의 가치관이 무엇인지를 물어보는 질문이 아주 То есть 좋은 вы как бы 질문이에요. спросите его, чтобы узнать, какие у него ценности, что ему дорого, что ему интересно. 너무 일을 너무 열심히 해요. 바쁘게 일만 하는 사람이 있어요. Есть люди, которые очень много работают и только думают о работе. 당신은 무엇을 위해서 그렇게 열심히 И 일하세요? у них можно спросить, а для чего ты так много работаешь? 부드럽게 물어볼 수 Ну, 있죠. мягко, конечно, не так напрямую, мягко надо все делать. 네 번째는 좋은 질문을 이- 던지는 것입니다. В общем, четвертое, это надо уметь правильно задавать вопросы. 다섯 번째는요, 상대방의 이야기를 많이 들어보는 겁니다. И пятое, это значит, нужно обязательно выслушать все вопросы 네, нашего 내가 다른 собеседника. 사람에게 예수님을 잘 가르쳐주기 위해서는 이 사람의 이야기를 많이 들어야 됩니다. Слушать, для того, чтобы этому человеку говорить об Иисусе, нужно хорошо уметь выслушивать. Надо быть хорошим слушателем. 우리가 보통 전도할 때 실수하는 게 뭐냐면 내 생각, 내가 믿고 있는 것만 계속 막 말해주려고 합니다. Когда мы проповедуем, какая наша ошибка? Мы хотим быстрее донести этим людям об Иисусе и все. Только мы думаем о своем. 그러나 우리가 먼저 해야 될 건 이 사람의 이야기를 많이 들어야 됩니다. Но что мы должны в первую очередь сделать? Мы в первую очередь должны выслушать его, что он нам расскажет. 이 사람의 이야기를 많이 듣다 보니까 이 사람은 정말 외로워하고 있구나
И 이해할 수 вы 있겠죠. его много слушали, и вы поняли, что этот человек действительно одинокий. 이 사람에 대해서 잘 알면 이 사람에 대해서 당신의 외로움을 위로해 줄 수 있는 분이 예수님입니다. 이렇게 설명해 И 주셨어요. можно так сказать ему, единственный, кто тебя может утешить в одиночестве, это Иисус. 이 사람은 이야기를 많이 하다 보니까 다른 사람에게 많이 인정받고 싶어요. 사랑받고 싶어요. Некоторые люди есть такие, для которых очень важно, чтобы его другие люди признавали. 그런 사람에게 예수님을 이 사람에게 잘 설명해 줄 수 있습니다. 당신을 진짜로 인정해주고 당신을 보배로 여겨줄 수 있는 분은 당신을 만드신 하나님입니다. 이렇게 설명해 줄 수 И в 있겠죠. таком случае надо говорить, есть тот, который тебя признает в любом случае, дорожит тобой и любит тебя. Это Бог, это Иисус. 예, 그렇기 때문에 우리는 다른 사람의 이야기를 잘 들어야 됩니다. И поэтому мы должны сначала обязательно выслушать того человека и узнать, какие у него проблемы. 네, 여섯 번째요. Шестое. 영적인 문제에 관심을 갖는 사람들에게 복음의 핵심을 잘 말해줄 수 있도록 준비해야 됩니다. Есть те люди, которые говорят, много говорят, любят говорить о духовном. В таком случае нужно им рассказать суть Библии, суть Божьего Слова. 많은 사람들은 예수님에 대해서 듣기 싫어하죠. Многие люди вообще не хотят слушать об Иисусе. 근데 만약 어느 날 여러분의 친한 친구가 갑자기 진지하게 오더니 Вдруг в какой-то день 나도 ваш близкий 구원받고 друг 싶어. пришел и говорит, я тоже хочу быть 나도 спасен. 구원받고 싶어. 어떻게 하면 구원 받을 수 있어? Как можно попасть в рай? Расскажи мне. 그럼 여러분들이 이걸 쭉 설명해 줘야 돼요. И вы должны подробно это все рассказать. 뭐 한 1분, 2분 설명해 주라는 얘기가 Это не 아니라 одна минута и не 2 минуты. 30분이든 Минут 1시간이든 설명해 30 줄 수 надо будет 있어요. вам рассказать о том, что такое спасение. 여러분들이 복음의 내용을 잘 알고 있어야 됩니다. Для этого вы должны вообще знать, о чем написано в Библии. 예수님 믿으면 구원받아 끝. Нельзя 이렇게 говорить 가면 안 так. 됩니다. Не говорить, если ты уверуешь в Иисуса Христа, ты будешь спасен. И на 하나님이 этом 어떤 заканчивать 분인지 설명해 нельзя. 줘야 됩니다. Нужно вам подробно рассказать о 사람이 том, какой 어떠한 же Бог. 존재인지, 사람이 왜 죄인인지 설명해 줘야 됩니다. Сначала надо рассказать о том, кто такой Бог, потом сказать, что все люди 왜 грешники. 예수님이 필요한지를 설명해 줄 수 있어야 Все 됩니다. люди грешники, о том, что нам нужен Иисус, который нас спасет. 그럼 또 이 친구가 막 질문을 하겠죠. И если этот человек еще вам вопросы задаст, 왜 세상에 이렇게 죄가 많어? он 악이 скажет, 많어? почему в мире столько зла? 그 여러분들이 설명해 줄 수 있어야 И 됩니다. тогда вы должны уметь этому человеку объяснить. 그걸 위해서 여러분들이 계속 배워가셔야 됩니다. Поэтому вы должны постоянно изучать Библию. 네, 지금이라도 내가 5분, 10분 정도 복음을 쭉 설명할 수 있는지 한번 생각해 보시기. Подумайте, вот сейчас вы сможете на протяжении минут 5 или 10 рассказать суть Библии, о чем там написано? Сможете? Каждый из вас. 물론 목사님이 그걸 여러분들을 도와줄 수 있습니다. Муксаним может вам в этом помочь. 마지막 7번째입니다. И седьмой способ. 마지막은요, 마지막까지 인내하고 기다리는 것입니다. И вы должны набраться терпения, ожидания. 누군가를 정말 복음을 전하고 싶다면 이 사람에게 몇 번 예수님 이야기하고 복음 이야기하고 안 믿네, 싫어하네 하고 끝나면 안 되고 계속 기다려줘야 됩니다. Например, вы очень хотите, чтобы какой-то ваш человек уверовал, да? Но вы несколько раз уже говорили, начинали разговор, но никак не получалось. На этом заканчивать нельзя. 특별히 가족들에겐 더 그렇습니다. Особенно к своим близким, которые в семье, да, 가족들은 неверующие. 한 10번 정도 예수님 믿어 교회 가자 10번 정도 말하고 나면 그 다음엔 정말 말하기가 힘들어집니다. Вот после 10 раз, вы уже 10 раз им сказали, и потом уже у вас нежелание, да, говорить, он опять не 그럴 захочет. 때 Да? 여러분은 끝까지 그 사람을 위해서 기도해 줘야 됩니다. Но в этот момент нужно обязательно молиться, и молиться нужно до конца. 그리고 또 하나 여러분들이 해야 될 일은 복음의 다양한 면을 설명해 줘야 됩니다. Вы должны постепенно, понемножку объяснять, что написано в Библии. 복음의 다양한 면들을 설명해 줘야 됩니다. Рассказать, объяснять нужно вам. 예를 들어서 하나님은 우리의 아버지가 됩니다. 이렇게 설명해 줄 수 있겠죠. Можете вы так говорить, Господь Бог есть наш Отец. Просто коротко. 예수님은 우리의 신랑입니다. 이렇게 설명해 줄 수 있겠죠. И объясните, почему Иисус является нашим женихом. 그것이 끝이 아니라 예수님을 이니 친구로 설명해 줄 수 있습니다. И нужно рассказать, что Иисус есть ваш друг. 예수님은 우리의 목자로 설명해 줄 수 있습니다. 양을 치는 목자로 설명해 줄 수 있습니다. И нужно сказать, что Иисус наш пастырь. 우리가 하나님을 떠난 방황하고 있는 아들이라고 설명해 줄 수도 있습니다. Мы можем сказать, что мы... где? 하나님 아버지를 떠난 아들, 나쁜 что мы 아들. есть дети Божьи, но которые согрешили. 복음의 여러 면들을 설명해 주는 겁니다. То есть в Библии это все написано, это объясняется. 우리가 큰 빚을 졌는데 하나님께서 그 빚을 다 면제해 줬다 설명해 줄 수도 있겠죠.
돈을 빌렸는데 못 갚았는데 하나님이 괜찮다 해주셨어요. 용서해 주신 Мы 거예요. вообще-то имеем перед Богом большой долг. Мы должны Богу многое. Но Бог, Он простил 영적인 нас. 전쟁에 대해서도 이야기해 줄 수 Да. 있습니다. И должны говорить о духовной войне с сатаной. Да? 참된 지혜에 대해서 설명해 줄 수 있습니다. И говорить о 지혜. мудрости Божьей надо говорить. 진정한 자유가 무엇인지 설명해 줄 수 있습니다. Надо говорить о свободе от греха. Что значит быть свободными? Надо быть 하나님의 свободными от 나라에 греха. 대해서 설명해 줄 수도 Надо 있습니다. говорить о Божьем Царстве. 이 세상에 참된 평화가 무엇인지, 참된 회복이 무엇인지 설명해 줄 수도 있습니다. 진짜 평화, Что такое настоящий мир? И что такое настоящее? Чем вы, люди, радуются, чем удовлетворяются? Чем можно по-настоящему удовлетвориться, надо рассказать. 마음의 우상에 대해서 설명할 수 있습니다. Надо рассказать о том, какие у вас в душе есть идолы. 한 사람과 이야기를 나눌 때 예수님 믿으면 구원받아 하고 끝나는 것이 아니라 복음의 다양한 면들을 계속해서 설명해 줄 수 있어야 됩니다. То есть вы не просто должны коротко, да, а вы должны все постепенно, понемножку в каждом разговоре объяснять. 여러분들 마음 가운데 전도하고 싶은 사람이 있습니까? 친구가 있습니까? Если у вас, допустим, человек, у вас каждого есть человек, которому вы хотите сказать об 이 Иисусе. 시간에 같이 기도하도록 하겠습니다. И помолитесь за этого человека. 하나님, 내가 예수님을 믿는 이 믿음을 내가 원하는 친구에게 잘 설명할 수 있도록 도와주세요. Помолитесь так. Я очень хочу рассказать об Иисусе этому человеку, и Господь, помоги, чтобы он принял мое слово. 하나님, 전도할 수 있는 기회를 주세요. Дай мне шанс, когда бы я мог ему сказать об Иисусе. 하나님, 내가 전도할 수 있는 용기를 주세요. 이렇게 기도할 수 Дай 있도록. мне смелость проповедовать. 네, 이 시간 같이 기도하고 속으로 모임 Давайте 잠깐. помолимся и сядем в группу. 네, 같이 기도합시다.